Якщо ви вирішили встановити кондиціонер, то першим ділом його треба вибрати у певних тонкощах. Розбиратимось разом з експертом, та першим ділом поговоримо про різновиди кліматичної техніки для дому. Наиболее распространенным типом кондиционеров для дома являются сплит-системы. То есть системы, которые состоят из внутреннего блока и наружного блока, который э, располагается вне помещения. Классифицировать сплит-системы можно по их исполнению. То есть если блок вешается на стену, это на стены. Если он вешается на потолок, он потолочный. Ставится на пол, э, напольный, кассетный, э, если встраивается в подвесной потолок. Вызначившись из модели, зверните внимание на опциональные возможности – площадь помещения, количество людей, потужность. Тут есть над чем померкуваты. Наиболее главный критерий, по которому вы выбирают прежде всего кондиционер, это его производительность, то есть мощность. Если мы говорим о кондиционере, в первую очередь у всех ассоциация идет с холодопроизводительностью, так как он в основном используется для охлаждения помещений. Опять же, не следует забывать при выборе кондиционера, если мы говорим о комфорте: температура в помещении, влажность в этом помещении, чистота воздуха и подвижность воздуха. Поэтому помимо выбора как такового кондиционера по мощности нужно точно правильно подобрать место его расположения. Систему очистки обираючи кондиціонер, керуєтеся такою формулою: 1 кВт холоду на 10 квадратних метрів приміщення за умови, що висота стелі 3 метра. Але нюанси на цьому не закінчуються. Якщо ми говоримо о спальні, то тут. вопрос уже не в выборе кондиционера, но ну, не только в выборе его мощности, а тут выступают э, другие критерии, которые важны для спальни. То есть, прежде всего, наверное, это тишина, то есть шум. Шум, издаваемый кондиционером в спальне, это не тот шум, который он издает, допустим, в гостиной. Говоря уже там, допустим, о кухне, понятно, что, что там уже больше э, появляется более загрязненный воздух за счет паров и так далее, которые, естественно, в этом помещении находятся. Здесь надо больше внимания уже уделять очистке воздуха. А чем можно выкорректировать? Кондиционер для обогрева помещения. Кондиционер должен работать и на холод, и на тепло. То есть так называемые тепловые насосы. Если мы говорим о спецсистемах, традиционно распространенных, в том числе на нашем рынке, это те же тепловые насосы, класса Воздух-воздух, которые э, летом охлаждают помещение, а зимой могут его подогревать, нагревать и обеспечивать комфорт, по сути, круглый год. В выборе кондиционера урахуйте также и свои финансовые возможности, а мы желаем вам затишку в вашей селе.